Привет всем заинтересованным! Это видео будет интересно любителям ветрогенерации, а возможно и полезным, поскольку речь в нем пойдет об повышении эффективности ветрогенерации, а именно использование очень слабых ветров, порядка 2-5 метров в секунду. Итак, речь пойдет о цепях преобразования переменного тока в постоянный. Как мы все знаем, электричество от ветрогенератора первым делом идет на выпрямитель. После выпрямителя уже постоянный ток идет на контроллер, а от контроллера уже идет на аккумулятор. По сути, упрощенная схема подключения выглядит так. Дополнительные цепи, такие как балластная нагрузка, в этом ролике мы рассматривать не будем, хотя упомянем. Так, на рисунке 1 показана вольт-амперная характеристика генератора при активной нагрузке, то есть генератор нагружен на балластное сопротивление. А на рисунке 2 показана та же характеристика генератора при зарядке аккумулятора. Здесь мы можем наблюдать ступеньку УП, которая называется пороговое напряжение зарядки аккумулятора. И для преодоления этого порогового напряжения колесо ветрогенератора должно достичь определенных оборотов. На практике это происходит при скорости ветра около 5 метров в секунду. Предлагаю посмотреть съемку преодоления порогового напряжения вживую. В общем, вот на том ветерке, который вы видели, с двумя лопастями, он дает вот такую энергию. Перед дальнейшим просмотром предлагаю разобраться с этим интерфейсом. Есть напряжение на выходе генератора, также есть напряжение на аккумуляторе, есть показания мощности зарядки аккумулятора, а также ток зарядки аккумулятора. Сейчас я вам скажу, когда пойдет порывчик. То есть я выставил заниженное напряжение, то есть как раз сразу, как только достигается напряжение на аккумуляторе, он начинает забирать энергию контроллер. Вот сейчас видите 17, 18, 20 вольт входящие. Вот видите, маленькие обороты, маленькое напряжение, и вы слышите, как колбасит кровлю. Давайте дождемся порыва. В момент руления вот буковка P, да, английская, это мощность, которая идет с ветрячка. Ну, то есть на порывах до 6 метров в секунду 50 ватт это мотор-колесо дает. На стоп-кадре мы видим, что пороговое напряжение для зарядки 24-вольтового аккумулятора 29 вольт. А вот на графике годовой скорости ветра, созданный для восточных регионов Украины, мы видим, что основное время, а это около 70%, дуют слабые ветра, менее 5 метров в секунду. Именно поэтому необходимо снижать пороговое напряжение зарядки аккумулятора. Для этой цели применяется электрическое устройство удвоитель напряжения. Сравним вольт-амперные характеристики генератора при зарядке аккумулятора. На рисунке 3 представлен график без удвоения напряжения, а на рисунке 4 с удвоением. Согласно графику на рисунке 4, пороговое напряжение снижается вдвое. Рассмотрим схему подключения удвоителя напряжения. Как мы видим, схема очень простая и подключается к выводам диодного моста. Для того, чтобы убедиться в работоспособности и эффективности удвоителя напряжения, соберем опытный образец и испытаем его. Первый опыт проведем на нагрузке с диодным мостом. В качестве нагрузки будут использоваться электрические лампы накаливания. В таблицу будем заносить замеры напряжения на нагрузке и потребляемый ток. После измерений посчитаем мощность. Наша установка состоит из трансформатора, амперметра, включенного в цепь переменного тока, диодного моста с выводами входа и выводы выхода. К выходу также подключен вольтметр постоянного напряжения, а также нагрузка в виде ламп накаливания. Нагрузки будем подключать по очереди.
Видим, как засветилась первая лампа накаливания. Теперь снимаем показания: напряжение и ток. Подключаем дополнительную нагрузку. Снимаем показания и видим, что напряжение падает, а ток растет. Все верно. Подключаем следующую нагрузку, самую мощную. Как и ожидалось, напряжение еще более просело, а ток еще более вырос. Далее замер тока короткого замыкания. А также делаем замер напряжения холостого хода. Для этого отключаем абсолютно все нагрузки. Следующий опыт будем производить с удвоителем напряжения. Так выглядит удвоитель в собранном виде. Здесь мы наблюдаем конденсаторы, вывода подачи переменного напряжения и вывода удвоенного постоянного напряжения. Подключать будем к заранее подготовленным выводам. Выводы выходного напряжения подключаем строго в соответствии с полярностью. Проверяем, если нужно, несколько раз. Заключительная проверка и вперед. Семь раз проверь, один раз подключи. Все собрано. Вперед. Как мы видим, напряжение возросло и яркость лампочки увеличилась. Манипуляции с замерами те же самые. На второй нагрузке тоже растет напряжение и ток, а значит и мощность. А вот на третьей нагрузке напряжение здорово просело. Меряем ток короткого замыкания удвоителя. А также напряжение холостого хода. А теперь замеряем переменное напряжение, которое идет от трансформатора на удвоитель. То же самое сделаем для цепей без удвоителя. Теперь посчитаем мощность нагрузки. Для каждой нагрузки напряжение перемножим на ток. И сразу замечаем неверный результат. 3-ваттная лампочка не может потреблять 6 Вт. Пока идет расчет, я расскажу, в чем дело. Амперметр, который я использовал, был переделан на меньшие токи, поэтому показывает удвоенный ток.
Здесь мы видим систематизированные и исправленные показатели первой половины опыта. А ниже приведена электрическая схема подключения. На результатах первой половины опыта мы останавливаться не будем. Идем дальше. А здесь мы видим систематизированные и исправленные показатели второй половины опыта. А ниже представлена электрическая схема подключения, соответствующая второй половине опыта. Здесь четко видно, что к электрической схеме первой части опыта присоединен дополнительный модуль удвоитель напряжения. С целью определения эффективности работы удвоителя напряжения сравним результаты первой и второй части опыта. В сводной таблице замеров результатов первой и второй части опыта четко видно, что во второй части, где применялся удвоитель напряжения, растет и напряжение, и ток, и соответственно мощность. А на графике ниже показана зависимость мощности от нагрузки в сравнении для первой и второй части опыта. Здесь четко видно, что применение удвоителя напряжения позволяет повысить мощность на нагрузке, а также видно, что для удвоителя напряжения зависимость мощности от нагрузки нелинейная. В своей практике я неоднократно применял удвоитель напряжения и оцениваю их работу как достойную. Единственное неудобство при установке и применении удвоителя напряжения – это подбор конденсатора C1 и C2 для получения заданного тока. Рассчитать эти емкости не получится, хоть и существует формула приблизительного расчета этих емкостей. В этой формуле неприятность представляет собой частота переменного тока на входе в удвоитель напряжения, а корректно замерить частоту тока на ветряке не получается. На этом я думаю закончить. Надеюсь, видео вам было интересно и полезно. Счастливо!